Всем привет, ребята! С вами я, Саня, и сегодня я вам покажу, как же сделать себе аватарку на ютубе Вы должны выбрать себе, какой вы хотите принт. Вот, например, у меня я не хотел такой, просто я показать вам вот такой. И дальше вам нужно открыть сайт аватар, который будет в описании. Берете компьютер. И выбираете. Вот. Потом, сейчас нам откроется сам аватан. И я покажу, как же сделать это. Для того, чтобы текст, там будет специальная ГБ как бы, отлонка для текста. Я сейчас вам все покажу. Итак, у нас загружается. Так, вот, загрузилось. Нам нужно... Ой, это всегда вылазит текст. Если вам не нужно больше только текст и все это только, например, я могу, я беру вот такое -то. и нужно добавить надпись что-то вот там у меня всегда подвисает, лагает и так вот сейчас оно отвиснет немного, потому ну, что вот он всегда у меня лагает, я не, я не знаю может, потому что у меня мало оперативки. но скоро будет 4, потом 6. Да, все. Вот, у нас есть текст. Пишите SN или свое название канала. Ой. SN. Вот. Добавить. Вот она добавила. Потом расширяйте. SN. Вот у меня берете спецвет такой, ну или красный, можно, как вы хотите. Вот. Еще она, еще, если вы хотите для для Линию вам нужно здесь на Не, ну, все-таки я возьму вот этот. Так будет лучше. Ставите ровно. Можете еще увеличить. Вот у меня вышло такое. SN. Берете себе, выбирайте вот желтый. О, давайте выберем желтый. Вот. Не, не, не. Зеленый. Вот. Ну и на этом все кажется. Дальше вам нужно сохранить. Сохраняем. И вот вам перекинется само на компьютер. Вот, сохранить. Нажимаете сохранить, оно вам прикинется на компьютер. И в таком деле ставите себе на аватарку. И надеюсь, это вам помогло. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До скорых встреч!